У жовтих водах тривалий час у деяких багатоповерхових будинках не працюють ліфти. Усього 13. За коментарем даної ситуації ми звернулись до головного інженера комунального підприємства в ЖРЕО Павла Запеки. Причина відключення ліфтів значить, експертне обслідування проведено, і ліфти визнані непрацюючими несправними. Требується виконати ремонт. Потом опять приедет эксперт, испытает это все дело. Если он даст заключение, что они нормальные, пригодные к эксплуатации, они будут включены в работу. Значит, ну, волна почему прошла такая? Получилась ситуация, заказчиком этих работ является управление жилищно-коммунального хозяйства. И по каким-то причинам они поменяли подрядную организацию. Была у них одна подрядная организация, которая работала полгода в прошлом году. Потом с той организацией они расторгли договор и заключили договор с другой организацией, которая по каким-то причинам долгое время не выполняла эти экспертные обследования. Потом в конце года выполнила экспертные обследования, выставки не давала долгое время. Потом они всплыли только вот весной этого года. А выставки Написали такие, что все лифты непригодны. Почему лифты были немедленно остановлены, потому что есть заключение такое. Нам удалось выполнить ремонты обслуживающей организации, которая обслуживает. И запустить эти лифты приезжал эксперт, проверял, испытывал лифты. И 30 с хвостиком лифтов уже включены в работу, осталось еще 13 лифтов. Надо выполнить ремонты пригласить эксперта. И экспертиза продолжается дальше, потому что из года в год количество лифтов, которые отслужили 25 лет, ну, вы же понимаете, что увеличивается. Да? И те лифты, которым уже проводилась там экспертиза, им дают разрешение, они дают заключение, сколько можно этот лифт эксплуатировать. Там, два года, ну, максимум четыре года они могут дать. Вот по истечению этого срока, который дала экспертиза, опять необходимо проводить повторную экспертизу. Количество экспертиз не ограничивается, в принципе, ну, они же определяют, какой узел, допустим, требует ремонта или замены, да, и так лифт может до бесконечности. Главное в этом вопросе – это безопасность жильцов, которые пользуются лифтом. Поэтому правила четко определяют, что служил лифт свое положенное, 25 лет и более, когда там это самое. И по графику это все испытывается. Вот сегодня проведена экспертиза еще пяти лифтов. Там приехал эксперт, лифты остановлены. Ну, точно так же. Тут ничего страшного нету. Просто ну, раньше, когда это идет своим чередом, там один лифт остановился, второй лифт, потом этот включился, следующий поехал. Да, это незаметно. А тут вот ну, я уже указал, какие причины. Вот получилось, что сразу массово так пришлось остановить, потому что ну, сроки были затянуты. Экспертиза подтвердила, что лифты не працюючи, они должны быть немедленно остановлены и выполнены работы. Значит, пока передавались документы, управление ЖКХ нам передало эти выставки с замечаниями. Мы эти замечания передали на обслуживающую организацию. Они немедленно приступили к устранениям, к ремонтам. Ну, я думаю, что за те две недельки удалось восстановить вот столько лифтов. Это просто, ну, там такие были неполадки, которые особых материальных затрат не требовали за собой. А где уже надо денежные вливания, ну, там уже надо решать вопрос финансирования. Что, ну, есть один адрес такой, который требует замены станции управления. Это уже большие деньги. Поэтому управление ЖКХ будет решать этот вопрос на уровне депутатов, где-то изыскивать деньги под это дело. А какой сумме идет Знаете, цену пока еще... Сейчас же цены меняются. Ну, разговор был о 30 где-то тысячах гривен. Это ну, на один лифт? Ну, вот именно на тот лифт, который... Вот, серьезную требуют замену станции управления, это, скажем так, мозги, голова всего лифта, поэтому, наверное, он так дорого стоит. Хотя сейчас все железяки, ну, вы же видите, что с ценами происходит. Есть суммы, а, да, 120, ну, я думаю, что, в принципе, решаемые вопросы. Вот сейчас немножко, как говорят, вот про коней на переправе, да. сейчас вот провели тендер на организацию, которая будет обслуживать дальше лифты. Вот какая организация выиграет, та будет продолжать этот ремонт выполнять. Я думаю, что в ближайшую неделю-две это уже вопрос определиться и вопросы порешаются.